Всем привет! Вы на канале Гитейкрос, и сегодня у нас продолжение автомастерской. И сегодня даже будет опять с телефончиком. Очень понравилось, наверное, всем телефончик. Так, и сегодня мы будем опять чинить машинки. Только уже мы будем чинить совсем другие машинки. Так. Кто знает, какие-то будут машинки, пишите в комментариях. И мы посмотрим, кто был прав. Только, пожалуйста, не хитрить, не перематывать. А то я все знаю, кто. Автомастерская. И перед началом видео не забудьте подписаться на наш канал. Нажать на красную кнопочку с красным колокольчиком, поставить лайк этому видео и написать комментарий. Хороший комментарий. Дизлайки ставить не нужно, нужны только хорошие лайки. Ну, а мы начинаем. У нас есть телефон, который уже звонит. Алло? Да, это автомастерская. Что? Машинки сломались? Да. У автовышки Да. у автовышки не поднимается вышка? У автовышки не поднимается вышка? Да? Ну хорошо. Мы позовем эвакуатор. Бодя, ты слышал? Автовышка не может поднять свою вышку. И у нее еще сдуло колесо. А у нас нету насоса. Что же нам делать? О, есть идея. Какая? У нас же нет насоса. У нас есть насос. Да. Точно. Так, сейчас Боська принесет насос. А вот она, и наша машинка. Ой, у нее, смотрите, у нее правда не поднимается вышка. Не поднимается. Я пойду с Бодькой вместе поищу насос, а вы нас тут же. Так, смотрите, сейчас мы будем качать вот это колесо. Так. Ой. Накачали. А теперь почищу. А теперь нужно почистить. Давай я почищу. Я буду сам. А ты будешь держать. Да. Так, это мое. Так, я почищу. А ты возьми масленку и пока смажь. Смотри. Вот Я так моя чищу. Вот масленка Так. с кремом. Вот масленка. Там не крем. Там что? Там не знаю. Там масло. Наверное. Масло. Ну, ты же мальчик, ты должен знать. О, смотрите, поднимается! Ура! Мы ее починили! Ура! Поступил новый вызов! Все, автовышка есть! Поехали! Поехала наша автовышка, а нам звонит кто-то другой. Так, алло? Да. Боря, отойди, Там у тебя нет насос телефона. Так, Насос, что, Тайо сломался? Да. У него не закрываются двери? Ой, какой ужас! Бодя, тихо, я разговариваю по телефону. Да. Так, Тайо сломался, стоит на остановке. Сейчас эвакуатор его заберет. У него сломался двигатель. Ужас! Да. Бодя, тихо. Да? Уже выезжает. Да, уже Эвакуатор сейчас привезет нашего Таю. Так, Что с ним он не так? подхватывает Таю. Что с ним не так? У Таю сломался двигатель. Спасибо тебе, эвакуатор. Но у Таю сломался двигатель. Что же нам делать? Наверное, нам нужно перевернуть нашего Тая и положить куда-нибудь. Теперь я, наверное, возьму отвертку
и раскручу винтики. Так, раскрутила я. Теперь почищем. У него очень много там пыли, поэтому, наверное, он и не работает. Пыль — это очень плохая вещь. Так. Почищем его вот так. Щеточкой вот такой красивой. На присосках. Ай, которые не прилепливаются к столу или прилеплены. Теперь почищем его колеса. Теперь почищем самого Таю. И дверь уже тоже открывается. Отлично. Мы починили Таю. И закручиваем винтики. Так. Закручиваем. Вот так, все закрутили. Все, поехали, Таю. Он поехал на следующую остановку. А мы ждем другого вызова. Долго ждать, да, Бодя? Ждем. Да. Нет. Осознанно, Сирена. О, Сирена? Алло? Что? Водовоз не может набирать воду? Да. Нет. У него сломался насос, да? И еще у него он весь грязный. Сейчас починим. Вот и автовоз, он приехал. Вот он. Так, берем щеточку. Так. По-настоящему чистим нашу машинку. Колеса, смотрите, какие грязные колеса. Водовоз. Почистили. Смотрите, какие чистые. О, вот, он готов. Теперь нужно посмотреть, что у него случилось с насосом. Так, у него с насосом вроде что-то не так. Все, я починила насос. Оказывается, он был просто немного закупорен. Там застряла какая-то пробка, которую кто-то бросил, наверное, в какой-то бак, где водовоз набирает воду. Да, Бодя? Какой ужас! Так делать нельзя. Едь, водовоз! Он поехал поливать улицы. А если ты хочешь также чинить свои машинки, то после просмотра этого видео, конечно же, подпишись на наш канал и выключай свой компьютер или планшет, бери машинки и чини их. А в следующий раз мы будем чинить вот этот вот автокран. Он, наверное, тоже устал перевозить все эти машинки. Если ты хочешь, чтобы мы его починили, конечно же, подписывайся на наш канал, чтобы не пропустить это видео. И смотри его. Пока!